Сегодня 2 сентября. Мы собрались ночью из Симферополя. Доехали до Майкопа. Там дальше до станицы Даховская. И до села Новопрохладное. Машину оставили. Нас на УАЗике забросили на турстоянку Тайвань-2. И вот сейчас мы стоим и думаем, что нам делать дальше. Мы, конечно, собирались остаться на первом Тайване и там провести денек, поспать ночью, акклиматизироваться. Но вот смахлевали, забросились на Тайвань-2, это еще плюс 4 километра и 300 метров по высоте, считай. И вот намереваемся идти вот в этом вот направлении, подняться сейчас на поляну Фирсово, оттуда подняться на Княжеские поляны и там заночевать уже наверху. Единственная проблема — это вот, судя по всему, с водой. Все нас пугают, что воды совсем нет, что очень сухо. Начинаем подъем с Тайваня-2 на Фирсовую поляну. Никогда мы еще не были так близки к посещению Большого и Малого Тхачей. Да, подъемчик здесь, однако, весьма неплохой, достаточно крутой. Все время прям вверх, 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 фактически без передышек. Хорошо, что мы сэкономили на УАЗике 4 километра, иначе мы бы, конечно, сегодня не начали бы, не рискнули бы подниматься. Еще и рюкзак скрипит так противно, как новое еще седло на лошади. Рюкзак новый, и непонятно, как он себя поведет. Вроде бы много в него поместилось. Но вот пока из минусов вот этот такой скрип. И пока сбруя притрется, день-два пройдет. Ну, первых мы просто устали. Дали небольшого кругаля метров на 300. Вот, заблудились чуток. И вот теперь это самое, решили перевести дыхание. А во-вторых, ну просто нельзя было пропустить вот такой экземпляр бука. Ну, никогда таких не видел деревьев. Метров, наверное, 30-40 в высоту, в толщину. Тачка, встань, быстренько к дереву, чтобы было понятно, какой тут обхват. Не знаю, в 3, каких в 3 обхвата? 5 обхватов, блин, может быть. Огромнейшее дерево, никогда таких еще не встречали. И оно прям видно, хорошо себя чувствует, нигде никакой болезни, никаких наростов. Зеленое, красивое такое. Когда уже совсем упарился и кажется, что уже как бы сил совсем нету, потому что одолели сверхкрутой подъем. Тут же на горизонте открывается подъем, который еще более ответственный. А я так подозреваю, что за поворотом будет ждать следующий. Когда это все закончится, совершенно не ясно. Ну, как я и предполагал, за поворотом оказалась вторая часть марлезонского балета. Еще круче первой. Те 600 метров по прямой между контрольными точками, а мы еле одолели 250. Не знаю, будем передыхать, делать антракт, посещать буфет и потом двигаться дальше. Красота, да и только. Я там внизу пыхтит Наташечка, вокруг расстилается лес, тишина, нарушаемая писком комаров, которые не дают стоять и подгоняют поскорее выбраться наверх. Но нашего марлезонского балета, точнее подъема, оказалась еще и третья часть. Непонятно, завершающая или нет. Сейчас проверим. И вот когда человеческий гений о двух ногах уже совсем уверен, что он победил ими, оказывается, что нужно подниматься еще. После несколько 2-3-часового
хождения многосерийного по лесу, по чащобе, по подъемам. Первое открытое пространство — это поляна Фирсова, на которую мы вышли наконец-то. Наверное, здесь и заночуем. Сейчас посмотрим. Правда, здесь воды нет нигде рядом. Но до Княжеских Полян еще идти, наверное, километра 2. А может, так подсдохлись на сегодняшний день. Первые на сегодня виды. Да, сегодня у нас 3 сентября. Мы заночевали на поляне Фирсова, не смогли выше подняться. Ну и хорошо, что не пошли. Дошли со 2-го Тайваня до поляны Фирсова. Там спали, ели, пытались остановиться. Сейчас поднимаемся. Это вот путь на Княжеские Поляны. Пещерка. Но в такую пещерку без снаряжения не спустишься, конечно. Ответственная шахта идет. Все, до связи наверху. Пошли искать воду. Набрели на турстоянку. Покажем немножко свинства. Ну, вот такое вот вообще безобразное раскидывание всего, чего можно. Это совершенно несложно запаковать в рюкзак и вынести. И здесь красоты. А вот и наш первый медведь. Наверное, на увеличении, может быть, его будет видно. Вот и наш первый медведь. Миша вот пошел по склону вниз. Он с нами, по счастью, не хочет общаться. Мы ему за это очень благодарны. А мы пойдем дальше искать воду. Потому что вчера на подъеме все родники, которых мы планировали затариться, вообще ни одного не было. Все сухо, даже не капнуло. А воды у нас остался литр. Этого до ткача не хватит. Пойдем искать родник. Итак, пришли мы на родник, который называется Чаши. Он такой, он обычно полноводный. Но сейчас здесь только вот такая затхлая вода с головастиками. Вот, мы ни одного родника, как я уже говорил, не нашли. Вот еще одна чаша. Здесь головастиков будет побольше. А здесь их вообще просто какое-то самое непонятное скопление. Но будем сейчас набирать 4 литра, фильтровать, потом кипятить. Ну, либо пить эту воду, либо спускаться вниз. Поднялись мы на верхнее плато, плато ткача. И вот, что же мы здесь видим? Ну, практически ничего не видим. Потому что село облако. И вот все панорамы закрыты. Что делать дальше непонятно. То ли останавливаться тут, быстренько ставить палатку, чтобы не пошел дождь, то ли идти дальше вот в этом направлении уже вершины Большого Ткача. Гроза идет. Не знаю, минует нас, не минует. Сейчас посмотрим. Подождем, давай, минут 10-15. Или останемся, или дальше пойдем. 4 сентября, день 3. Очень удачно попали в облака. Сидим, ждем, когда развеются. Вчера вечером, как обычно,
в нормальном месте не остановились, а решили еще чуточку подняться. В итоге, конечно, на подъеме попали в дождь, поставили палатку в самом неудобном месте на склоне. Все подмокли, все влажное, солнце не выходит. Настроение замечательное. Будем ждать. Так, это вот за облаками как раз вершинка Большого Тхача. Подходим к вершине Большого Тхача. Вот, ну все вокруг в облаках. Блин, судя по всему, должны открываться волшебные чарующие виды. Вместо этого только как ежики в тумане ходим. Вот заросли рододендронов. Совершенно неожиданный подарок. Цветущий в сентябре рододендрон. Вообще, блин, просто лепота. Не уронить камеру вниз. Подбирать будет идти далеко. Часть тропы уже ближе к вершине Тхача представляет собой скальник вот такой, засыпанный грязью. Скользко, идти очень неудобно. Но зато поляна цветущих рододендронов. Вот выше видно, что дорожка такая же. Скальник со скользкой грязью. Вот и вершина Тхача. Все еще кажется далеко. Еще немного Тхача с другого ракурса. Внизу можно рассмотреть домик, балаган ветреный. Там, говорят, есть вода. Раз у нас одни облака, будем снимать облака. Тоже красиво.
Большой Тхач все ближе и ближе. Остался последний решительный подъем. Дальше облака к тому времени разойдутся. Ну чего, Тхач, однако, все ближе и ближе. Красиво. Только ноги не идут вообще. Вот он, какой большой Тхач. Это снова оказался не Тхач. Идем дальше. Ну, вроде бы вот он, большой Тхач. Но это не точно, я уже боюсь говорить, блин. Мы так упарились, что на сегодня не поднимемся. Делаем вот тут вот в ложбинке остановку. Отдохнем и завтра с утра махнем прямо наверх. В поисках воды залез вот в такой грот с очень интересными натечными образованиями. Не знаю даже, что это. Надо будет спросить знатоков. Но даже тут воды нету. Очень редкая капель. Полвторого утра. 5 сентября, день 4. Мы заночевали на вершине Тхача. 2368 метров. Ночевали, потому что дальше и что-то идти не смогли тоже. Вот. Участка Рому не нашли. Поставили на наклончике. Постоянно сползаем вниз. Очень неудобно совершенно. Кроме этого, похолодало. Что-то температура, наверное, уже плюс 10 или даже ниже. Первую половину ночи был ветер порывистый, где-то, наверное, 6-7 метров в секунду. В общем, спать совершенно не получается. Но мы пытаемся. Вот и Наташечка наша. Вот она. Да, Маша, бедненькая. Ее мечта сбылась, она на Тхаче. Да, мечта сбывается. Так, ну, наверное, вот это... Попробуем еще спать. Солнце выйдет не скоро, так что до утра далеко. Ну, хорошо все, в общем-то.
Поход на Большой Тхач мы начали из села Новопрохладное. В 2 километрах от села есть небольшая база. Вот здесь в лесочке. Здесь мы оставили машину, зарендовали УАЗик и вот по синей линии поехали на УАЗике. Заброску нам сделали ребята. Дорога идет по лесу, она, в общем-то, совершенно неинтересная, просто обычная грязная пыльная дорога. Турстоянка Тайвань-1 находится на слиянии Большого и Малого Сахраев. И еще дальше 2 километра до турстоянки Тайвань-2. Дальше вот дорога здесь заканчивается. Здесь мы высадились и по красной линии маршрута уже пошли пешочком вверх. Подъем достаточно крутой и постоянный, без всяких перерывов на обед, так сказать. Вот первый день мы вышли на поляну Фирсова, пересекли ее, и вот здесь очень хорошая в лесу ровная турстоянка. Здесь мы заночевали. И утром стали подниматься через лес. Опять-таки очень хороший подъем, без перерыва, постоянно идет вверх, вверх, вверх. Вообще, первая часть маршрута идет постоянно вверх, вверх и вверх. Вот мы вышли, это Княжеские Поляны. Здесь мы сделали небольшой круг, сходили на родник Чаши с головастиками. Проследить немножко дальше, посмотреть что да как. Вот здесь мы остановились и заметили нашего первого медведя. Он был от нас на расстоянии где-то 150-200 метров. По счастью, он нами не заинтересовался. Вернулись дальше, стали подниматься на плато Тхача. Вот вы вышли на плато Тхача и пошли вверх. Где-то здесь нас застиг дождь, мы поставили палатки, и вот была вторая ночевка. Поход по верхнему плату Тхача оказался совершенно неожиданно тяжелым. Вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх. То, что мы думали, что легко пройдем за 2 часа, тут путешествие растянулось практически на весь день до вершины. И вот тут мы думали, что это Тхач. Вот тут мы думали, что это Тхач. Потом здесь думали, что это Тхач. Но он оказался вот на самом деле вот здесь только. Здесь мы заночевали и стали ждать рассвета, который наступит во второй части.